السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я расскажу о некоторых сподвижниках посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, которые приняли участие в битве при Бадре. Первым из них является Хазрат Амир бин Рабия. Его семья была близка к Хаттабу, отцу Хазрата Умара. Она приняла его в качестве приемного сына. Поэтому вначале он получил известность как Амир бин Хаттаб. Однако, когда священный Коран повелел называть приемных сыновей именем их отцов, они стали называть его Амиром бин Рабия. Это наставление для тех, кто воспитывает приемных детей. А обычно некоторые люди дают свое имя приемным детям. Они вписывают в их паспорт имя их приемного отца, и затем, когда наступает время передачи наследства, возникают проблемы. После этого они пишут мне письма и просят моего совета. Поэтому необходимо поступать согласно учению священного Корана и давать им имена их отцов. Кроме тех детей, имена отцов которых органы опеки не сообщают. После этого краткого ракурса я продолжу свой рассказ о Хазрате Амире бин Рабие. Хазрат Амир бин Рабия до конца своей жизни дружил с Хазратом Умаром. Он принял ислам еще в его начальный период. Он принял ислам еще в то время, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, начал посещать местечко Дар-уль-Раким. Хазрат Амир вместе со своей супругой Лайлой бинат Хасмой вначале совершил переселение в Эфиопию. Затем он возвратился обратно в Мекку. После этого он совершил переселение в Медину. По этой причине его жена стала первой женщиной, совершившей переселение из Мекки в Медину.
Хазрат Амир бин Рабия принимал участие во всех битвах посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он умер на 32-м году хиджры, он был из племени Унас. Хазрат Амир повествует: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: если кто-то увидит, что мимо него несут тело усопшего, то как минимум он должен оставаться на месте, проявив этим жестом знак уважения. Он должен стоять на месте до тех пор, пока они не пройдут дальше, либо когда они положат покойника на землю. Хазрат Абдулла бин Амир передает от своего отца следующее. Однажды он собрался совершить молитву Иша. Это событие произошло в те времена, когда возникли разногласия относительно халифата Хазрата Усмана. После совершения молитвы он лег спать и во сне услышал голос, который провозгласил: «Встань и проси убежище у Всевышнего Аллаха от этой смуты и возноси следующую мольбу: О Аллах, спасающий своих рабов, спаси меня от этой смуты». Затем он совершил молитву и стал возносить мольбы. После этого он заболел и не смог выходить из своего дома до самой своей смерти. Таким образом, Всевышний Аллах спас его от этой смуты. Хазрат Амир бин Амар повествует: однажды я находился рядом с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда он совершал обход вокруг Каабы. В этот момент порвались шнурки на его обуви. Обратившись к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, я сказал: позвольте мне починить вашу обувь. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: этим будет доказано мое превосходство, но я не желаю этого. Посмотрите, до какой степени посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, привык делать все своими руками. Один человек гостил у Хазрата Амира бин Рабия, и он оказал ему хорошее гостеприимство. Этот гость, обратившись к Хазрату Амиру, сказал: я попросил у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, самый лучший участок земли, и он отдал мне его. Я хочу подарить вам некоторую часть этой земли. Она останется вам и вашим потомкам. Хазрат Амир ответил: мне не нужна эта земля, поскольку сегодня была ниспослана сура, которая заставила меня забыть об этом мире. Приблизился для людей расчет их, а они в пренебрежении отвращающиеся. Сура Аль-Анбия, 2 аят. Вот до такой степени боялись Всевышнего Аллаха эти небесные звезды. Они всегда предпочитали религию этому миру. Хазрат Амир бин Рабия повествует: Хазрат Зайд бин Амар сказал ему: я вышел против своего народа, подчинившись сунне Хазрата Ибрахима, алейхиссалам. Я ожидал, что из семьи Хазрата Исмаила, алейхиссалам, появится пророк. Его имя будет Ахмад. Я думаю, что не доживу до этого. Тем не менее, я верю в него и подтверждаю его истинность. Если тебе посчастливится встретить его, то передай ему мое приветствие. Я сообщу тебе о его признаках так подробно, что у тебя не останется никаких сомнений. Он не будет слишком длинным и слишком коротким. Он не будет волосатым или без волос. Его глаза всегда будут выглядеть покрасневшими. На спине, между его плечами, будет наложена печать пророчества.
Имя его будет Ахмад, он родится в Мекке, и там же он будет принимать обет верности. Его народ изгонит его оттуда, он проявит ненависть к его посланию, он совершит переселение в Ясриб, и только после этого он одержит победу. Не сомневайся в этом, поскольку в поисках религии Хазрата Ибрахима, алейхиссалам, я побывал во многих городах. Я спрашивал о нем у иудеев, христиан и огнепоклонников. Все они поведали мне о том, что эта религия осталась позади. Они сообщили мне именно те же самые признаки, о которых я уже говорил тебе. Они утверждали, что после него уже не будет никакого другого пророка. Хазрат Амир сказал, что когда был ниспослан посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, я сообщил ему о Зайде, и он изрек: «Я видел его в раю». То, что после него уже не будет пророка, не означает того, что после него уже не будет пророков, подчиненных ему. Это значит, что он будет последним законодательным пророком. Если после него и придет какой-нибудь другой пророк, то он будет подчинен ему. Это доказано священным Кораном и хадисами. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Язида бин Мунзара. Хазрат Амир бин Рабия умер после мученической смерти Хазрата Усмана. Следующего сподвижника звали Хазрат Харам бин Мальхам. Он был ансаром из племени Бану Ади бин Наджар. Его отца звали Малик бин Халид. Его мать звали Малика бин Нат Малик. Его сестра Умми Салим была супругой Хазрата Абу Талхи бин Ансари. Она была матерью Хазрата Анаса бин Малика. Его вторую сестру звали Умми Харам. Она была супругой Хазрата Абада бин Самада. Хазрат Харам бин Мальхам был дядей Хазрата Анаса. Он принимал участие в битвах при Бадре и Ухуде. Он погиб во время событий возле колодца Маун. Хазрат Анас бин Малик повествует: некоторые люди пришли к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Они попросили его послать вместе с ними некоторых своих сподвижников, чтобы они научили их священному Корану и хадисам. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил вместе с ними 70 своих сподвижников. Все они были чтецами священного Корана. Среди них был и мой дядя Хазрат Харам бин Мальхам. Эти люди днем читали священный Коран, а ночью учили ему других. Они таскали воду днем и складывали сосуды с водой в мечети. Они собирали и продавали дрова. На вырученные от этого деньги они покупали хлеб для людей навеса. Несколько месяцев назад я рассказывал вам о событии в связи с колодцем Маун. Сейчас я представлю вашему вниманию события, связанные с колодцем Маун из хадиса Бухари. Хазрат Анас бин Малик повествует: когда эти люди ударили копьем Хазрата Харама бин Мальхама, он размазал кровью свое лицо и голову. При этом он приговаривал: клянусь владыкой Каабы, что я достиг успеха. Хазрат Анас повествует: к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, пришли люди из племени Рель-Закван Асия и Бану Рейхан. Они сказали: мы стали мусульманами. Окажите нам помощь, чтобы мы могли ответить на противостояние нашего народа. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, послал вместе с ними 70 сподвижников. Хазрат Анас, разиаллаху анху, сказал, что этих людей они называли чтецами священного Корана. Днем они собирали дрова, а ночью молились. Однако, когда эти люди дошли до колодца Маун, они были убиты обманным путем. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в течение целого месяца
стоя в молитве, проклинал эти два племени. В некоторых местах повествуется о том, что он посылал на них проклятие в течение 40 дней. Хазрат Анас разиаллаху анху повествует, когда эти чтецы были убиты, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в течение 40 дней смиренно посылал проклятие этим племенам. Во втором повествовании повествуется о том, что он не видел никого печальнее больше посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Еще в одном из повествований Хазрат Анас разиаллаху анху повествует: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в течение целого месяца в молитве после поясного поклона послал проклятие племенам Бану Салим. Это произошло по той причине, что он послал вместе с ними 40 или 70 своих сподвижников. Они обещали защищать их, но нарушили свое обещание и убили их. Далее он сказал, что после этого события он не видел никого печальнее посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Существует еще одно повествование из книги Хишам. В этом событии принял участие Джабар бин Сальма Амар бин Туфей. Позднее он принял ислам. Он сказал: именно это событие стало причиной принятия мной ислама. Когда один человек сзади ударил копьем мусульманина, это копье вышло из его груди, и он воскликнул: клянусь Аллахом, я достиг своей цели. Я спросил себя, как он мог достичь своей цели, если его убили? Затем я спросил об этом у людей, почему он сказал такие слова в момент его убийства. Люди пояснили мне, что это была мученическая смерть, и в глазах Всевышнего Аллаха это был большой успех. Эти сподвижники считают своей главной целью обретение довольства Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах сказал им, что и Он доволен ими. Они не имели своей целью обретение этого мира, поэтому Всевышний Аллах был доволен ими. Перед своей смертью сподвижники возносили следующую мольбу: «О Аллах, сообщи своему посланнику о нашем состоянии. Мы довольны тобой, и ты будь доволен нами». Хазрат Анас разиаллаху анху повествует: Хазрат Джибраил снизошел к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сообщил ему о том, что его сподвижники уже встретились с Богом, и Бог остался доволен ими. Рассказывая об этом событии, Хазрат Мирза Башир Ахмад сказал: из событий, связанных с колодцем Маун и Риджи, выясняется, какую ненависть питали неверные в отношении мусульман. Ради этого они были готовы применить любой дерзкий метод. Несмотря на то, что мусульмане проявляли осторожность, иногда они попадали на их уловки. Эти сподвижники знали священный Коран наизусть. Они совершали молитву тахаджуд и поминали Всевышнего Аллаха, находясь в углу мечети. Иногда они голодали. Однако эти люди вызвали их к себе на родину под предлогом изучения религии. Однако, когда они пришли к ним в качестве гостей, они были убиты самым жесточайшим образом. По этой причине посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, испытал большую скорбь. Тем не менее, он не предпринял никаких боевых действий против этих двух племен. На каждой утренней молитве, постоянно, в течение 30 дней,
он возносил следующие мольбы против племен Рель, Закван, Асия и Бану Лейхан. Он молился: «О Аллах, окажи нам милость, останови руки врагов ислама, ведь они желают уничтожить твою религию. Они жестоко убивают мусульман». Одним словом, и мусульманам сегодня необходимо возносить мольбы, чтобы удержать руки противников ислама. Только Всевышний Аллах обладает силой удержать их руки. Только Всевышний Аллах способен создать для нас облегчение. Следующего сподвижника звали Хазрат Саад бин Холя. Согласно мнению некоторых людей, он был вольноотпущенником по имени Абу Рахим бин Абдуль-Изза Амири. Он принял ислам еще в его начальный период. Он был одним из первых мусульман. Он дважды совершал переселение в Эфиопию. В Медине он остановился в доме Хазрата Кальсума бин Хадама. Ибн Исхак Муса Укба говорил, что он принимал участие в битве при Бадре. В то время ему было 25 лет. Он также принимал участие в битве при Ухуде, Рве и при заключении Худайбийского мирного договора. Его супругу звали Сабиха Асламия. Он умер во время последнего паломничества посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Спустя несколько дней после его смерти у него родился сын. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал его супруге, что она может выйти замуж за того, кого она пожелает. Все, кроме Табари, согласны с тем, что он умер в день последнего паломничества посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Согласно его мнению, он умер или до, или после последнего паломничества. Имя следующего сподвижника Хазрат Абу Аль-Хайсам бин Ат-Тайхан Ансари. Его настоящее имя Малик. Он получил известность под прозвищем Абу Хайсам. Его мать звали Лейла биннат Атик. Она была из племени Балия. Большинство исследователей писало, что она была из племени Аус. Это племя было ветвью племени Балия. Это племя имело дружеские связи с племенем Бану Абдуль-Ашан. Мухаммад бин Амар повествует: Хазрат Абуль-Хайсам ненавидел поклонение идолам еще до пророчества посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он всегда плохо отзывался об идолах. Хазрат Асад бин Зарара и Хазрат Абуль-Кайсам верили в единобожие. Это были первые ансары, принявшие ислам в Мекке. Согласно мнению некоторых историков, когда Асад бин Зарара вместе со своими 6 друзьями принял ислам и прибыл в Медину, он призвал Абуль-Кайсама к принятию ислама. Он тут же принял ислам, поскольку обладал святой натурой. Затем он также стал членом делегации ансаров, которые приняли обет верности посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, Байтуль Укба Ууля. Вся эта делегация приняла ислам. В книге Сират Хатам ан-Набийин Мирза Башир Ахмад пишет: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, встретился с этой делегацией в одном из горных ущелий. Они сообщили ему последние новости из Ясриба. На этот раз все они принесли ему свой обет верности. Этот обет верности стал первым камнем возникновения ислама в Медине. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, принял их обет верности, повторяя те слова, которые он говорил женщинам после того, как джихад стал обязательным. То есть мы верим, что Бог един. Мы не будем совершать ширк. Мы не будем красть. Мы не будем прелюбодействовать. Мы не будем убивать кого-то, мы не будем клеветать на кого-то, мы будем подчиняться посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в каждом благом деле.
После этого посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: «Бог одарит вас раем. Однако, если вы нарушите свой обет верности, Бог поступит с вами так, как Он этого пожелает». Этот обет верности стал известным в истории под названием «Обет верности при Угба-Ууля», поскольку местность, где был принесен обет верности, называется Угба. Эта местность находится между Меккой и Миной. Угба – это путь к высокой горе. Хазрат Абуль-Хайсам был среди тех 6 человек, которые первыми из своего народа приняли ислам. Затем они распространили ислам среди своего народа. В одном из повествований говорится о том, что он был первым ансаром, который ездил в Мекку и встречался с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он принимал участие в принесении обета верности при Угба-Уля. Когда был принесен второй обет верности при Угбе, 70 человек принесли свой обет верности посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он избрал из них 12 наместников, накибов. Одним из них был Абу Хайсам. Накиб – это лидер, обладающий знаниями и способностями руководителя. Еще в одном хадисе изрекается, что Хазрат Хайсим во время церемонии принесения обета верности при Угбе, обратившись к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Мы заключили договор с разными племенами, и теперь мы приняли ислам и принесли вам свой обет верности. Мы поступим с этими племенами так, как вы посоветуете нам. Однако, о посланник Аллаха, я хочу сказать вам следующее. Когда Всевышний Аллах окажет вам помощь и одарит вас победой, не получится ли так, что вы покинете нас и уйдете к своему народу?» Услышав эти слова, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, улыбнувшись, сказал: «Теперь мы с вами одной крови. Теперь вы – это я, а я – это вы. Кто будет воевать с вами, тот будет воевать со мной. Кто примирится с вами, тот примирится со мной». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Усмана бин Махзуна. Хазрат Джабир бин Абдулла повествует: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вместе с одним из своих сподвижников пришел к одному из ансаров. Он спросил его: «Есть ли у тебя вода в бурдюке? Если нет, мы попьем поливной воды». Этот ансар ответил: «О посланник Аллаха, у меня есть вода, я заполнил бурдюки еще ночью». Этого ансара звали Абу Хайсим. Он привел их в свою хижину, налил воду в чашу и подоил в нее козьего молока, и подал ее посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и он выпил его. Еще в одном повествовании Хазрат Джабир бин Абдулла сказал: «Однажды Абуль-Хасим бин Тайхан готовил пищу и угощал посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и его сподвижников. Когда все поели, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Вознаградите своего брата». Сподвижники спросили: «Как мы можем это сделать?» Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Если кто-то угостил кого-то, в ответ он должен вознести мольбу за него или ответить тем же». В этом и заключается пример высокой нравственности, которой должен обладать каждый мусульманин. Хазрат Абу Хурайра повествует: однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вышел из своего дома в самое пекло жары. Обычно в такое время люди не выходили из своих домов.
В это время к нему пришел Хазрат Абу Бакр, разъяллаху анху. Он спросил у него: «Что заставило тебя выйти из дома?» Хазрат Абу Бакр, разъяллаху анху, сказал: «Я пришел, чтобы поприветствовать вас миром и увидеть ваше благословенное лицо». Спустя некоторое время пришел Хазрат Умар. Он спросил его: «Что заставило тебя выйти из дома?» Хазрат Умар сказал: «Выйти из дома меня заставило сильное чувство голода». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Я тоже чувствую сильный голод». Затем они вместе отправились к дому Абуль-Хасима Ансари, поскольку он владел финиковым садом и стадом коз. Они не застали его дома. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил его жену, где находится ее муж. Она сказала, что он пошел за пресной водой. Спустя некоторое время пришел Абуль-Хасим с наполненным бурдюком водой. Он поставил бурдюк и сказал: «Да будет моя жизнь жертвой за посланника Аллаха. Пусть я и мои родители станут жертвой за него». Затем он вместе с ними зашел в свой сад, расстелил свою чадру на земле и попросил их сесть. Он быстро подошел к пальме и отрубил целую горсть фиников. Некоторые в ней были спелыми, а некоторые еще не спелыми. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О, Абуль-Хасим, зачем ты принес целую горсть? Нужно было принести только спелых фиников». Абуль-Хасим ответил: «Я принес эту горсть, чтобы вы сами выбрали из этой горсти спелые финики». После этого они втроем поели эти финики и запили их холодной водой. Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «В судный день все вы будете спрошены за эти блага, то есть прохладная тень, холодная вода и свежие финики». Затем Абуль-Хасим решил приготовить для них угощение. В этой связи посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Не закалывай дойную козу». Таким образом, Хазрат Абуль-Хасим заколол годовалую козу, он приготовил мясо, и они вместе поели его. Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил его: «Есть ли у тебя раб?» Хазрат Абуль-Хасим ответил: «Нет, о посланник Аллаха». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Когда у меня будут военнопленные, приходи ко мне». Хазрат Абуль-Хасим повествует: «Когда к нему прибыли военнопленные, я пришел туда. Он сказал: возьми одного из двух этих военнопленных. Я сказал: о посланник Аллаха, выберите мне сами. Он сказал: достойным доверия становится тот, с кем советуется». Особенно нужно отметить то, что всегда следует давать хорошие советы. Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: возьми этого пленного, поскольку я видел, что он молится. В его сердце есть благо. Затем он добавил: обращайся с ним хорошо. Я привел его к себе домой и передал своей жене слова посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, о хорошем обращении. На что его жена сказала: мы сможем исполнить эту просьбу только в том случае, если освободим его. Таким образом, Хазрат Абуль-Хасим послушал ее совета и освободил пленного. Вот таким было величие сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Абуль-Хасим принимал участие во всех битвах посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. После мученической смерти Хазрата Абдуллы бин Риба в битве при Мауте посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, послал его в Хайбар, чтобы разузнать об урожае фиников в этом году. Однако он отказался
когда Хазрат Абу Бакр после смерти посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, поручал ему это дело. Хазрат Абу Бакр спросил его: «Почему ты отказываешься от этого дела, ведь ты делал его во времена посланника Аллаха?» Хазрат Абуль-Хасим с большой страстью сказал: «Когда я сообщал посланнику Аллаха о проделанных делах, он всегда возносил за меня мольбы». Хазрат Абу Бакр промолчал, узнав о его страсти, однако это не значит, что Хазрат Абуль-Хасим не послушался Хазрата Абу Бакра. Он всегда был послушен ему. Хазрат Абу Бакр понял его страсть и поэтому не повелел ему это вновь. Он бы обязательно согласился с ним, если бы он повелел ему это вновь. Позднее Хазрат Умар разияллаху анху изгнал иудеев из Хайбара и послал некоторых своих людей для того, чтобы оценить землю Хайбара. В числе тех, кого он послал туда, были Хазрат Абуль-Хасим, Хазрат Фарва бин Умар, Хазрат Зейд бин Сабит, разияллаху анхум. Они оценили землю и урожай фиников в Хайбаре. Хазрат Умар, разияллаху анху, выплатил им половину той суммы, которую они установили. Это было около 50 тысяч дирхемов. Посмотрите, ведь на этот раз он выполнил поручение Хазрата Умара. Он не смог сделать это дело во времена Хазрата Абу Бакра, однако спустя достаточное время после смерти посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он выполнил поручение Хазрата Умара. Есть один хадис от самого Хазрата Абуль-Хасима. Он повествует: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: 10 наград получит тот, кто говорит мир вам. 20 наград получит тот, кто говорит мир вам и милость Всевышнего Аллаха. 30 наград получит тот, кто говорит вам мир вам, милость и благословение Всевышнего Аллаха. Существует разногласия относительно даты его смерти. Некоторые говорят, что он умер в период халифата Хазрата Умара, другие говорят, что он умер на 20 или 21 году хиджры. Некоторые говорят, что он погиб в битве при Сифине, воюя на стороне Хазрата Али на 27 году хиджры. Это были сподвижники, которые установили для нас прекрасный пример. Пусть Всевышний Аллах возвысит их степенями в раю. После пятничной проповеди я совершу 2 заупокойные молитвы джаназа гайб в отсутствии покойного. Первая молитва будет совершена по покойному господину Сахибзаде Мирзе Маджид Ахмаду. Он приходился сыном Сахибзаде Мирзе Баширу Ахмаду. Он умер 14 августа 2018 года в возрасте 94 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. В 2000 году в США он перенес операцию на сердце. После этого его парализовало и впоследствии он перестал двигаться. Он родился в Кадиане 18 июля 1924 года в семье Мирзы Башира Ахмада. Его мать звали Султана Бегим, она приходилась дочерью Хазрата Гулама Пешевари. Свое начальное образование он получил в Кадиане. Там же он окончил среднюю школу. Затем в 1949 году он с отличными отметками получил диплом магистра в колледже Лахора. Когда он получил диплом, люди поздравляли Мирзу Башира Ахмада. Благодарность людям он писал: в действительности, община верующих является опорой для человека, когда он терпит бедствие или обретает радость. По этой причине община укрепляется и обретает покой и удовлетворение. В этом и состоит главное мировоззрение общины. Кроме того, я прошу своих друзей, чтобы они возносили мольбы за то, чтобы Всевышний Аллах одарил его истинными знаниями вместе с этими мирскими знаниями.
Пусть Всевышний Аллах одарит его возможностью поступать согласно этим истинным знаниям, поскольку это и является нашей истинной целью. 7 мая 1944 года Мирза Маджид Ахмад посвятил себя на пути религии. Однако и после этого он продолжил свое образование. В декабре 1949 года он поступил в Джамиат Аль-Мубаширин и окончил это учебное заведение в 1954 году. Хадрат второй халиф совершил его обряд бракосочетания в декабре 1949 года на третий день ежегодного съезда. Он заключил брак с госпожой Кудсией Бегим, дочерью господина Наваба Абдуллы хана. Его старшую дочь зовут госпожа Нусрат Джахан. Она приходилась супругой господину Мирзе Насиру Ахмаду, внуку господина Мирзы Башира Ахмада. Еще одного его сына зовут Мирза Махмуд Ахмад. Одна из его дочерей, госпожа Дури Самин, приходится снохой господину Насиру Мир Махмуду. Еще одного из его сыновей зовут мученик Гулам Кадыр. Супруга господина Гулама Кадыра, госпожа Аматуль Насир, приходится дочерью господину Саиду Мир Дауду Ахмаду. Еще одна из его дочерей, госпожа Фаиза, приходится супругой господину Саиду Мудасира Ахмаду. Он тоже посвятил свою жизнь на пути религии. В июле 1954 года он получил диплом со степенью шахид. 20 сентября 1954 года он был назначен на должность профессора в колледж Таалимуль-Ислам Рабва. 4 ноября 1956 года под эгидой фонда Тарика Джадид он был назначен директором школы в городе Камаси, Гана, в Африке. Он приехал обратно в Пакистан 24 декабря 1963 года. В апреле 1964 года он возобновил свою службу в колледже Таалимуль-Ислам Рабва. В апреле 1975 года премьер-министр Пакистана Зульфикар Бхутто национализировал наш колледж и ушел в отставку. После этого он обратился к руководству Садр Анджуман Ахмадия с просьбой о служении, поскольку он посвятил свою жизнь на пути религии. 3 июля 1975 года он был назначен на пост заместителя руководителя отдела образования в учреждении Назарат Таалим. В 1976 году Хазрат Третий Халиф совершил служебное турне по США и Европе. В этой поездке господин Маджид исполнял обязанности его личного секретаря. В 1978 году он был назначен на пост заместителя руководителя Высшего наблюдательного совета общины. С этого поста он и вышел на пенсию в 1984 году. Его зять господин Саид Мудасир Ахмад пишет, он перевел на английский язык какую-то часть книги Сиратуль Махди. Он был образованным человеком и часто писал научные статьи в газете Аль-Фазль. Теперь все его статьи были собраны и изданы в виде книги под названием «Точка зрения». Он любил читать книги, поэтому я часто встречал его в библиотеке. Его сноха госпожа Аматуль Насир, вдова мученика Мирзы Гулама Кадыра, пишет, он был великодушным человеком, он очень сильно любил нас, он был очень искренним и щедрым человеком, он чувствовал себя прекрасно, общаясь с людьми разного возраста. Он встречался с людьми как друг и товарищ. Он проявил огромное терпение в момент мученической смерти своего сына Мирзы Гулама Кадыра. После его мученической смерти он постоянно проявлял заботу о своих внуках. Он долго болел, но не потерял своего мужества за это время. Он всегда проявлял терпение в связи со своей болезнью. По своей натуре он никогда не проявлял гнев. Он был искренним в своей дружбе. Он относился к своим работникам с большой заботой о них. Еще один его зять, господин Мирза Насир Ахмад, пишет, он всегда имел свое мнение. Он не следовал слепо за мнением других людей. Если он считал свое мнение правильным, он всегда говорил об этом открыто.
Пусть Всевышний Аллах простит его и смилуется над ним. Пусть Всевышний Аллах продолжит его благие деяния среди его потомства. Пусть они обретут крепкую связь с институтом халифата. Вторая молитва будет совершена по уважаемой госпоже Саиде Насим Ахтар. Она приходилась супругой господину Мухаммаду Юсуфу из местности Амбар-Нури округа Шейхипур. Она умерла 27 июля 2018 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Она приходилась внучкой сподвижнику Хадрата Обетованного Мессии алейхиссалам Хадрату Вали Мухаммаду и дочерью господину Кази Мухаммаду. После разделения Индии ее отец переселился из Кадьяна в Рабву. После бракосочетания она переселилась в местность под названием Амбанури. Там она прослужила на различных должностях общины. В течение 18 лет она занимала пост президента поместной общины. Она регулярно совершала пятикратную молитву и молитву тахаджуд. Она хорошо относилась к своим соседям и к бедным людям. Она была смиренной и искренней женщиной. Она регулярно читала священный Коран с переводом. Она размышляла над ним и всегда стремилась поступать согласно нему. Она учила как своих, так и других детей из числа как Ахмади, так и не Ахмади читать священный Коран. Один из ее сыновей служит миссионером в Мали. Когда ее сына хотели отправить в Мали, к ней пришел один человек, не Ахмади, и сказал, что там сейчас распространилась эпидемия Эбола, и что отправлять его туда нельзя. На что она ответила: «У меня 2 сына, и я обоих посвятила на пути Аллаха. Я не обращаю внимания на то, куда их отправит община. Однако я горда тем, что они служат Аллаху». Она всегда наставляла своих детей выполнять обязанности своего посвящения. По милости Аллаха она была мусией. Ее сын, господин Насир Ахмад Насир, служит миссионером в Мали. Он не смог принять участие в ее заупокойной молитве. Второй ее сын, господин Ансар Махмуд, служит миссионером в Пакистане. Пусть Всевышний Аллах одарит их терпением и мужеством. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее степени в раю. Пусть Всевышний Аллах продолжит ее благие деяния в жизни ее потомков. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.